Всем привет! Так, мы сегодня будем играть 99 ночей в лесу. Да. Как видите, я играю с другого аккаунта. Да, она уже второй раз с другого аккаунта играет. Давайте я не играю второй раз с другого аккаунта. Давайте. Это ж наша неудачная попытка вообще-то была. Я тогда с другого аккаунта. Да, кстати, Тогда наша неудачная мы сейчас загружаемся. Почти 30 дней, но мы все сдохли. Да, во-первых, я первая, я вообще-то первая, я это сдохла, я не знаю почему. Я первая сдохла, потом Злата очень много раз сдыхали. Потому что у меня интернет пропадал все время. Да, потом, Кира и Злата сдохли, и потом на 22-й день, на 22-й день я сдохла, потому что я, убилась. И, кстати, у Ани есть свой канал, поэтому подписывайтесь на него. Так, карту сделаем. Когда найдете, можно настроить красный сундук? Окей. А что, красный сундук разве лучше, чем этот желтый? Конечно. Просто в прошлый раз я нашла прям в этом вот начальном биоме, прям на первом уровне костра, я нашла красный сундук. Это какой на четвертом? Я на первом реально. На первом у нас была карта, как сейчас. Ну так и тогда я и нашла. Самолет там был. Девочки, а у вас у всех по 5, да? Я это покажи. 5, а у тебя? Так, лавовый биом. А у тебя 7. А у меня 7. Сюдема. Я, кстати, купила Злату. У Ани специальный класс, который дает 2. А какой это еще раз класс? Как он называется? Злат, смотри, какой у меня класс. Я, 7 купила. У меня я 4 7 могу. Ну, это прикольно, конечно. Да. Офигеть, я нашла эту церковь с культистами вот эту. Да, это прикольно, что то есть у одного человека будет свой. Да, это самая прикольная, как бы такая. Ничего я не люблю вообще. Вначале прям это самое прикольное. Да, и, кстати, будет не 25 этих мест. А 27, да, если ты купишь какой-то класс, да, то тебе... Блин, Господи, помилуй. Так. Все, мне максимум 7. Где здесь я не понимаю. Не понимаю. Где здесь есть какой-нибудь хотя бы уголь? Ой, блин, культист. Почему я не понимаю. Ой, господи, чё я горю всегда? Так, офигеть, сколько я уже лута набрала. Мы уже сможем целый следующий левел верстака сделать, я думаю. У меня 3 угля и 1 канистра. Я вентилятор верстак, 3 угля и 1 канистра. Я за тобой потом приду. Так я не сказала вообще-то верстак, я сказала костер. Ну или не костер, а я... Вот, все. Короче, на таком же левеле мы подохли. Так, я пошел сундук открою. Девочки, я почему-то очень нахожу много этих... Демо. Господи, помилуй, кто это там? Это баран. О, чили вырастут по всей карте. По всей карте чили вырастут. Окей. Ребята, я познала рыба. У меня второй старый фонарик выпал. Если что, он в башне этой лежит. Да. Ребята, кто будет рыбачить? Я буду. Мы с Кирой, значит, лутаться, да? Я тоже буду лутаться. Ну, все, короче, лутаться. Смотрите, давайте кто-то за рыбалку, кто-то за еду, а кто-то за рыбу.
я чуть за рыбалку, я уже. Что за дерево? Что за дерево? Окей, дерево все просто. И особенно ночью всегда, ночью всегда. Как раз Ну, так, нужно лавовый биом полутать. так, ребята, Девочки, можете, пожалуйста, помочь вот эту вот церковь залутать? Вот, посмотрите. Где типа культисты. Я в этом лавовом биоме. сейчас, подожди, я буду поставить. Угу. О, офигеть, мамонт. Ой, я голодна тоже. Я Так. бы всех шкуру. О, целых 3 штуки. О, Офигеть. Винтовка. Топливо каких-то, вау. О, тортик съели. Офигенно. Так, все, погнали в лавовый биом. Для чего? Я думаю, да. Ну, для Samsung есть. Девочки, естественно, на меня нападает альфа-бот. Да, ничего, тоже. О, офигеть, я вулкан нашла. Ой, только здесь хоть став, да, офигище. В этом вулкане. Я, короче, нашла башню, где, Не, ну мама, ну можешь не агриться, а? Я еще, короче, нашла это, где... Да блин, я снова голодна. Где, короче, это... Ребята, я лучше. Ой, девочки, я так хочу очень. У меня самой мало хп. Не, сейчас стопну. Ой, все, быстро. Все. Я возле Ани и Аня видит. Возле... Да, я тоже... Так, короче, винтовочкой. Нет, не надо. Мне волк не очень сильно нужна. Волк, спасибо, пожалуйста, но... Да блин, что рейдинг? Есть один откис. Да нет, куда ты за мной бежишь? Не, я убегаю. А что ребенок делает за пределами этого? Я случайно, извиняй. Не, я сейчас помру. Да я случайно, я думала, что он еще не бежит, уже не бежит за нами. Я знаю, что они могут проходить на костер. Бегонится? Гонится. У нас уже 4 шкуры. Это офигенно. Я поняла, что ты красным. Так, короче, время заняться рубкой дерева. Да. Ну, это как бы самое важное. Кстати,
Аня, зачем ты дышишь в микрофон? А как ребенок выезжает? То же самое я и сказала, Аня. Ой, девочки, все, ребята. Тараканы. У меня еще плохой мешок. У меня всю игру уже плохой мешок. Мне нужно срочно хороший мешок. Или хотя бы адский мешок. Хороший топор. Когда мне нужен хороший мешок. Ты повезло. А мне не повезло. О, офигеть, микроволновка. Девочка, я кому надо не выбирать? Мне надо. Я просто тогда, короче, нашла базу. Злата, иди ко мне, пожалуйста. Окей, сейчас иду. Секунду. А какая? А, о, Злата, иди ко мне. угу. Сейчас я... И, кстати, тут уже О, мне уже не надо. У меня уже есть револьвер. Кира, тебе надо? Окей, тогда... О, офигеть! Офигеть! Канистр кучище. Ой, 2 волкодава. Ой, а я еще и голодна. О, кожаный корпус кому надо? Нет, девочка, я понимаю, я все понимаю, конечно. Я не понимаю одну. Девочки, я, короче, туда ушла. Но за мной гонится алфавит. Я, короче, кожаный корпус положу на базе. Только мне нужно срочно еда. Я скоро помру, реально говорю, вам честно. Честно говорю, 2 альфа-волка бегают? Не, вообще не. Ладно, крути, что это. О, ну наконец-то кроличья лапка выпала. Блин, ну капец, ну совсем чуть-чуть точки не хватает. У меня уже 17. Но он прям за границей. Ой, девочки, не, я голодный. Кира, если что, дома еда есть. Вот, здесь еще 3 морсиня лежат. Это не орехов? Да, мы фармим еду. Злата, ты видишь? О, мне еще одна кроличья лапка выпала. Прикольно. А можно мне одну? Окей, бери. Сейчас. Короче, ребята, что могу сказать? Мы чуть не сдохнем. Уже И это. Сейчас увидимся в другом видео. Да. И, ну, короче, 20 секунд. Да, у нас уже 5. Все. Пока.